Приветствую вас, дорогие друзья. Значит, вы снова на канале Без СТО. Это канал по ремонту и обслуживанию автомобиля. Значит, проблема очередной раз такая. Без проблем никак. Мои предположения оправдались. Поехали. Слышно, в барабане там что-то катает. Надо снимать барабан. Машина, если новая, 2-3 года без проблем. Потом, хошь не хошь, что-нибудь где-нибудь досломать. В общем, суть какая, при езде, вот, на скорости, ну и на маленькой скорости, если едешь возле какого-нибудь здания, ограждения, там, слышен такой цокот. Вчера вообще какой-то скрежет, там, короче, что-то нехорошее там, предполагаю, в барабанах что-то в задних, но это я так предполагаю. Короче, что буду делать? Поддомкрачивать каждое колесо, прокручивать руками, смотреть, вот, если что-то, да, ну, предположительно что-то в барабане или соскочило сзади. Так вот, автомобиль Lada Granta, напоминаю, FL 2019 года. Вот машина. Вот машина, лифтбэк, FL 19 год, вот я поддомкратил. Домкрат не из лучших, конечно, но сейчас буду крутить и слушать, ну, вот, как-то. Вот так вот. Ну, вроде это спокойно. Сейчас каждое колесо поддомкрачу и посмотрю. Если услышу цокот, засниму. И ощущение при езде такое, как будто что-то или влезло в колесо, или вот в заднем барабане что-то отвалил. Здесь вроде все нормально. Здесь как смотрю. Перчатка. Ну, заодно вот тут камешки все отверткой повычищаю. Ну и возьму еще вот так вот. Подставлю, посмотрю, мало ли там сбоку. Ну, снимать эту процедуру уже, думаю, нет смысла. Просто показал, что буду делать. Вот мое приспособление. Вот этим вот домкрат. Вот этим я кручу домкрат. Это чтобы не возить тут маленький ключик, который в комплект входит для баллонный, для откручивания колес. Кувалда. Это я заранее принес ли барабаны там снимать, подстучать резиновые. Вот на улице жарко. Вот так. Вроде нормально. Цоканья никакого нет. Так, предположительно вот только. Сейчас будем к нему приближаться. Сейчас левая задняя посмотрел. Правая задняя. Так, сейчас надену перчатку. Ну ничего такого критичного, но шумок слышен, как будто в барабане мусор там. Сейчас я обсмотрю его со всех сторон зеркалом, подлезу под машину. Может здесь что трет. В этом и недостаток барабана, что там внутри оттуда мусор не выходит. В этом плане диск лучше. Стрел заодно залез вот сюда. Кстати, его состояние под низом, видите, что ржавое, что не. Так, ну кручу. Так, сейчас слушай. Ну, не знаю, что критичного такого нету, но в барабане как грязь какая-то скопилась. Наверное, все-таки придется снимать барабан, чистить там. Ну ладно, посмотрим. С ним не будет, как говорится. Там промою тогда керосином все. Если уже сниму, продую компрессором. Короче, сейчас еще посмотрим левое. Мне кажется, все-таки левое. Так. Мои предположения оправдались. Смотрим, короче, вот поддомкратил. Поехали. Слышно? Цмох. И вот так едешь, оно, блин, если тишина и мимо бордюра едешь, там, ну, отскакивает или голову высунь. Ничего не трет снаружи. Слышно, в барабане там что-то катает. Надо снимать барабан, короче. Хошь не хошь, а барабан снимать на конкретная погремушка. Вот оно и самое интересное, что оно так вот вроде не критично. Я думал, может, на колесо что налипло. В разные стороны вращаешь, вообще капец. Я думаю, что там грязь от колодок. Может, осколки колодок, короче. Сейчас разберу, пока колпак. Так, сейчас дверку прикрою. Снял я колпак.
Отпустил гайки колеса. Вот в чем удобство, кто недавно на меня подписан. Вот, выбросьте ключ этот баллонный, он хреновый. Купите себе вот такую вот штуку. Можно и домкрат крутить, и вот откручивать. Я уже показывал, но там и было видео. Вот и колесо откручивать. Короче, сейчас буду снимать колесо. Вот, кстати, тарелочку с собой такую вожу. Помните, я показывал? Она и прокладка между, если клемму надо снять, и вот болты сюда можно положить. Короче, прошаренный я чувак. Шутка, конечно, все мы одинаковые. Короче, робить мне больше нема чего, только в жару такую барабаны снимать. Ну уже снять я к чему? Уже снимать этот... Снимать правый, так и левый придется уже чистить. Как они еще пойдут сниматься. О, так, колесо. Что там такое? Сейчас будем вот эти вот на 7, короче, открутить. Сейчас будем снимать. Ребят, открутил я их, видите, отпустил точнее пока. Как ни странно, легко пошли. Вот эти вот, ну не шпильки, а как их, болтики такие, спецболтики, которые, наверное, фиксируют барабан. Сейчас выкручу, покажу. Так, выкручу, покажу. Вот, значит, ключ. Ну, он у меня тут просто барабан покрашен. Ладно, вот он крупным планом. Так, это не сильно важно, а что важно, ключ на 7, короче. Ключ на 7 легко откручивается, вот даже таким маленьким ключиком. Короче, сейчас откручу и буду сбивать барабан. Короче, как сбивать, сразу скажу. Короче, вот сюда буду упираться деревяшкой. Постучу сначала резинками, обстучу, чтобы колодки там более-менее сели. Так, машина ни в коем случае не на ручнике должна стоять. Ну, в принципе, если бы она была на ручнике, он бы не крутился. Все равно проверим. Значит, самое хорошо, когда я сниму, посмотрю, в чем вопрос. Прочищу все, продую, промою керосин. Колпак мой прижал. Сюда положу, то еще пока и наеду. Стянул я барабан, не пришлось его сбивать, но видно за 2 года колодки подтерлись. Я ж постоянно езжу. Некоторые там раньше говорили, что я... Не некоторые, а люди говорили, что я там на стоянке стою. Да блин, ни хрена я не стою. 2 года сколько машине, наверное, 3 месяца. Там, чуть больше 2 лет. Я наездил 45 тысяч. Дальше барабан я стяну с руками, вот в таком он состоянии. И там была еще такая вот хрень. Даже не знаю, что это такое. В Ланосе такого не было. Так, что тут у нас? Сейчас буду смотреть. Сначала надо, наверное, все это продуть делать. И-то пыль такая, пипец. Вроде так все на месте стоит. А что тут? Ступица нормально крутит. Свалилась в барабан. Надо все это... Ну, ступица крутится нормально. Оно же, в принципе, подшипник, колесо. Кстати, вот как интересно тут подшипник менять. Вот эта крышка снимаем. Потом ступицу как-то стягивать надо. Просто в Ланосе там сзади 2 конических подшипника. Там я уже много раз менял, а здесь хрен. Ну, короче, вот в таком состоянии внутри. Это после 2 лет эксплуатации. Понятное дело, что колодки, видите, подтерты. Но я вам хочу сказать, задние колодки мало участвуют в торможении. В основном участвуют для ручника. Еще года на 2, может даже меньше этих колодок хватит. Потом придется менять. Так, а что ж там все-таки брончало-то вот? Барабанчики-то. Непонятно, потому что оно высыпалось. А, стоп, вот что-то высыпалось. Да, наверное, вот это. А что это? Ток металла. Сейчас обсмотрим колодки. Ладно, ребята, я прерву съемку, но я думаю, прекрасно понимаю, что я если найду, я покажу. Может, короче, не зря снял. И не зря свой канал без СТО назвал. То некоторым говорили, я там кондиционер поставил. Ну не поставил сейчас, ребята, у меня переломный момент сейчас в жизни. 38 год, а мне надо работу менять. Я по специальности работать не хочу. Хотя я по специальности инженер-механик. Вот не ценится.
Не буду говорить у нас, даже у нас хреново, тут нормально у нас. Кто хочет, тот зарабатывает. Пойду одену респиратор, прикатим с батькой компресс, промою керосин. Ой, барабан. Сюда положу. Стоп. А это что? Это она прилип. Откуда же она отвалилась? Этот кусочек. Наверное, пока надо нести колесо помыть. Хоть колпак помыть. Так, что хотел сказать. Короче, вот это. Откуда, видите, вот здесь. Надо обстучать вот это все вокруг. Сейчас, наверное, так и сделаем. Пойду перчатки новые. Блять, респиратор одеть. Это пыль очень ядовитая. Рак легких вызывает. Вот херня. Видите, вот эта пыль. Во, она сидит. Фу. Зонт приспустил. Короче, что еще умного хотел сказать, что вот в чем барабан используется во внедорожниках, там, в грузовиках, вот барабан. Ну и здесь спереди, понятно, диск, сзади барабан. Преимущество барабана, что туда грязь не попадает, а в диск, вот как вы знаете, попадает. Бывает, попадет там между колодкой, трешь что-нибудь. Но здесь еще есть и недостаток, как говорится, те преимущества есть и недостаток. Что грязь-то отсюда и не выходит. Пил я вокруг чуть-чуть такими маленькими ударами. Думал, вот эту, видите, отскочила вот откуда и попала внутрь. Но думал, может, все этого обобьют. Это так ни хрена. Ну, бить вот тут стрёмно, потому что может отскочить барабан, это литье. Поэтому так, сейчас продуем, промою и все на это. Вот респиратор. Вот компрессор. Ну, видите, уже почище. Может, сейчас еще немного проду. Сейчас еще керосинчиком промою. И все. Промыл я немного керосином тут. Протер тут. Ну, сейчас оно быстро испарится. Не знаю, правильно, неправильно. Может, не надо было. Может, достаточно продуть было, да и все. Ну, короче, сейчас оно испарится, пока в колесе пойду. Помою колпак и колесо. И вот помыл барабан тоже керосином. Барабан и вот эту вот штуку. Даже не знаю, как она называется. Говорю, в Ланосе такого нет. А здесь буду знать, что такая есть. Так, собираю на место. Ой, блин. Ай-яй-яй-яй. Так, вот эту крышку не забыть назад. Она тут прижимается барабаном. Вот внутри, видите, промыл. Так, вот барабан. Сейчас ставлю назад барабан сюда. И собираю колесо. Барабан легко садится. Вот легко снимается по кругу. Дальше вот эту штуку попасть вот в 4 больших отверстия. То есть, видите, вот так не поставишь. А вот надо, чтобы по диагонали попало вот в эти резьбовые отверстия, где шпильки закрыть. Так, графиткой там говорили смазывали. А что тут смазать графиткой? Только ничего тут не надо. Шпильки только вот эти промазать графиткой. Хотя они легко скручены, все равно на всякий пожар. Так, вот эти спецвинтики, там шпильки, не шпильки. Короче, барабан садим, тоже закручиваем. Вот, ставим как-то так. Вот сюда они не пойдут, в эти два отверстия. Они просто туда не лезут. То есть надо выставить вот так, чтобы, как и пластинку ту. Вот, закручиваем. Сейчас зажимаем ключом. Так, все, продул правую сторону. Сейчас пойду покажу. Вот, продул правую сторону. Здесь ничего не болталось. Но... Так, сейчас заодно под капотом продую. Под этот шумок. Так, все, обстучал, помыл барабаны. Вот. То же самое, это правая сторона. Все продул. Колесо. Так. Вот. Продул все чистенько, протер. Все будет отлично. Правая сторона, напоминаю. Так, ребят, все. Собрал я назад колесо. Вот. На графитку эти шпильки там посадил. Все, вот, показываю. Ни шумка, ничего. Все чистенький барабан. Это называется очистка тормозов. Потому что само по себе оттуда вся эта гадость не выходит. Сейчас спущу домкрат, подожму колесо. Проверю затяжку. Колпаки пока ставить не буду. Вон они лежат. Вот, потом проеду, посмотрю. Так, ну что.
Сейчас я тут возле капота стою. Короче, с вас большой палец вверх. Кому помог, кому не помог, тоже большой палец вверх. Канал, напоминаю, называется Без СТО. Обязательно подписывайтесь, кто не подписан. А я не прощаюсь с вами. Увидимся в следующем видео.